Друзья, у нас сейчас небольшое затишье, новостей не так уж и много, и сегодня мы в новом формате ролика обсудим настроение сообщества. Что обсуждают игроки Diablo Immortal на Reddit, на форумах Blizzard и других площадках. И с вами, друзья, ВАЗ-2232, и на этом канале я делаю обзоры по игре Diablo Immortal. И сегодня мы с вами разберем 10 самых интересных тем, которые сейчас активно обсуждает сообщество. Кстати, эти темы я также публикую в своем телеграм-канале DI Tools по Diablo Immortal. И если вы еще не подписаны на этот канал, обязательно подпишитесь, потому что некоторые темы собирают действительно интересные обсуждения. И напоминаю, что, как всегда, я к этому ролику оставлю тайм-коды в описании, чтобы вы быстро могли перейти к интересующей вас теме. Поэтому, друзья, устраивайтесь поудобней и всем приятного просмотра. И первая обсуждаемая тема, о которой я хочу рассказать, относится к новому хэллоуинскому обновлению. Разработчики опубликовали, что с новым обновлением у нас появится скинчик Мефисто. Это новый-старый скинчик, который уже ранее был в Diablo Immortal, но сейчас они его обновили вместе с друидом. У нас появился новый класс, и на этот класс появился этот скин. Посмотреть его можно в разделе «Магазин», «Декоративные предметы», и вот он как выглядит для охотника на демонов. Ну, можно посмотреть, как он выглядит и на некроманта, но самое главное, наверное, на друида. Да, в общем, достаточно классный скинчик, но называть его новым я бы не стал. Я думаю, что те игроки, которые его не купили, когда он только появился, вряд ли они его купят сейчас. В общем, этот пост вызвал массу негатива, что новый старый скин продают как новый, добавили только для друида. Что вы думаете об этом? Напишите, пожалуйста, в комментариях. Также у нас хэллоуинское обновление приходится на изменение уровня сервера. Сейчас мы находимся на 1080 уровне. У нас сегодня суббота. Я, скорее всего, выпущу этот ролик в воскресенье. И на следующей неделе большинство игроков перейдут на 1100 уровень и смогут хорошенько апнуться по боевому рейтингу, потому что наверняка у большинства игроков накоплено огромное количество ресурсов, которые открываешь с переходом на новый уровень сложности и переход на именно новый парагон, который открывает новый уровень сложности, друзья. Напишите в комментариях, на каком уровне находитесь сейчас вы. Сегодня суббота, осталась еще неделя. У нас уровень сервера 1080, но я уже на 1092 уровне. Все благодаря ветрам удачи и различным событиям, которые давали двойной бонус. В общем, мне удалось хорошенько апнуться по уровню. Я думаю, что в среду-четверг на следующей неделе я без проблем перейду на 1100 уровень. Но интересная новость была опубликована на Reddit, где игрок Atonement уже достиг 1100 парагона на 1080 уровне сервера, что очень интересно. То есть он превысил уровень сервера на целых 20 очков парагона. И игрок делится механикой, как он это сделал. Изначально он думал, что застрянет на 1199 уровне с минимальным приростом, но оказалось, что в его списке еще осталось 13 неубитых адских боссов, которые дают 2 миллиона опыта каждый без штрафа. Короче, он с легкостью с 1098 уровня поднялся до 1100 уровня парагона. На самом деле, друзья, эта механика это очень странная. Я не совсем понимаю, зачем игроки пытаются перейти на новый уровень парагона раньше уровня сервера на 20 очков. В этом вообще нет никакой необходимости, потому что у меня даже сейчас на 12 уровней выше штраф 80%. Я получаю всего 20% опыта из всего, что я делаю в игре. Это очень мало. И чем ближе или чем дальше ты от уровня сервера, тем меньше этот опыт. И игрок, скорее всего, играл с опытом 5%. Представляете, сколько нужно потратить времени для того, чтобы завершить 1100 уровень. Я считаю, что потеря времени на это неравноценна, потому что в понедельник на следующей неделе ты буквально эти несколько уровней соберешь за
там несколько часов игры. Поэтому, друзья, в этой новости есть спойлер, где я даю совет, что нужно делать. И я снимал, кстати, по поводу этого видео, и никакой разницы нет. Копишь ли ты очки, потом все забираешь, чтобы быстро перейти на новый уровень сложности, или ты просто играешь, как играл, и где-то на 10 уровней выше своего уровня сервера уже, получается, в четверг ты где-то вот, если 1080 уровень сервера, то в четверг ты уже на 1090. В общем, друзья, не тратьте свое время зря, это самый драгоценный ресурс, который конечный у всех людей. Ну и также очень интересная новость была опубликована на Reddit. Это первый рабочий билд сайта Diablo Info для более продвинутых игроков, которые прокачивают свои камни, ищут сетовые комплекты и хотят знать, на каком уровне какой магический эффект дает тот или иной камень и сколько нужно ресурсов для его прокачки. Большинство игроков используют ресурс ditools.info. Он тезка моего канала DI-Tools, но не имеет ко мне никакого отношения. И я очень часто пользуюсь ресурсом DI-Tools для того, чтобы понять, сколько мне нужно камней для прокачки одного камня до определенного уровня и какие он будет давать магические эффекты. И этот сайт на самом деле давно не обновляется, там уже нет последних камней, которые появились в игре. В общем, один из игроков сделал первый рабочий билд сайта Diablo Info. Вы видите сейчас его на экране, и там можно удобно просматривать все легендарные самоцветы, наборы и подземелья по аналогии с переставшим обновляться DI-Tools. В общем, автор отмечает, что это пока первая версия, но он планирует добавить гораздо больше инструментов, чтобы приложение стало полноценной базой данных по игре. Интерфейс минималистичный и достаточно удобный. Можно искать самоцветы, смотреть их эффекты и бонусы пробуждения. В общем, друзья, обязательно добавляйте этот ресурс в закладки. Если вы активный игрок в Diablo Immortal, то обязательно должен быть такой информационный ресурс в помощь для прокачки. Еще одна интересная новость, где игроки заподозрили разработчиков в использовании искусственного интеллекта. На Reddit разгорелась дискуссия, где пользователи заметили странности на новом посте события Hallow's Wake, как раз посвященном вот этому новому хэллоуинскому обновлению. Там у монстра на одной руке было 4 пальца, а на другой целых 5. В общем, это явно сгенерированный искусственным интеллектом монстр. Мнения разделились игроков. И, конечно же, мы живем с вами уже в 21 веке, и искусственный интеллект используется повсеместно. Я также часто использую искусственный интеллект и для работы, и для этих роликов, и для всего-всего-всего. Но иногда разработчики достаточно поверхностно относятся к вещам, и многие в комментариях заметили, что большинство скинов на боевой пропуск, друзья, сейчас генерируется похоже искусственным интеллектом, потому что разработчики даже не заморачиваются. Видите, я достиг 15 уровня нового 45-го сезона боевого пропуска, и вот этот вот скинчик соломенный, ведьминский, да, он выглядит, ну, на «Охотнице на демонов» неплохо, но у меня был видеоролик, где я разбирал 45-й сезон боевого пропуска, и, честно говоря, на других персонажах этот скинчик выглядит так себе. Я ничего не имею против использования искусственного интеллекта, считаю, что это абсолютно нормально, но, конечно, нужно обращать внимание на такие детали, которые вызывают такое количество споров в сообществе. А тем временем на форуме Blizzard разработчики анонсировали битву миров, которая вернется к нам в ноябре, но, правда, не для всех локаций. На этот раз это событие пройдет в 2 этапа и объединит лучшие команды со всего мира, но, к сожалению, не все регионы смогут принять участие из-за технических ограничений. Короче, первый этап межсерверной битвы миров начнется 5-9 ноября во время регистрации. Затем будут предварительные матчи, отборочные и финал. И можно будет получить кучу наград, рамки там и так далее
как обычно. В основном это мероприятие для супердонатеров и китов, и рассчитывать там на то, чтобы получить какой-нибудь глиф, я бы не стал игрокам, которые играют примерно на том уровне, на котором играю я. Но если вы с огромным количеством резонанса, то я думаю, что это как раз то событие, которое мы все ждем. Мы все ждем, но я, конечно, к этому сообществу не отношусь. В общем, второй этап будет звездная кросс-региональная битва, которая стартует после окончания первой фазы. И она пройдет в регионах Азия, Тихоокеанский регион и Европа, Северная Америка, друзья. Но из-за технических особенностей пока дат никаких нет. И интересно, друзья, сразу следующий пост, который активно обсуждается, это что игроки на самом деле предлагают бойкотировать этот турнир из-за покупки аккаунтов. И буквально, когда я готовил этот ролик, на Reddit я заметил опять новость о покупке аккаунтов. Сейчас вы видите эту новость на экране, и игрок купил с 11 тысяч резонанса аккаунт всего за $3000. Ну, представляете, сколько нужно реально денег для того, чтобы развить своего героя до 11 тысяч резонанса. Я думаю, что те игроки, которые играют, прекрасно понимают, сколько они задонатили на игру. У меня резонанс приблизительно 2500 сейчас, и я думаю, что я приближаюсь как раз к отметке около $2000, которые я потратил на эту игру за 2 года. Ой, это даже страшно подумать об этом, но, друзья, я получаю сумасшедшее удовольствие от этой игры и считаю, что если тебе нравится, и ты хочешь поддерживать разработчиков, и хочешь глубже разбираться в механиках, то небольшой донат, он всегда приветствуется, но огромный донат и потом покупка аккаунтов с таким огромным резонансом — это очень стрёмное дело, потому что вас, друзья, могут просто кинуть на бабки. Предыдущий пользователь просто обратится к разработчикам, чтобы восстановить свой аккаунт, и вы потеряете и все вложения после того, как купили аккаунт, и этот аккаунт, и $3000, которые на него потратили. В общем, игроки предлагают бойкотировать. Я думаю, что это такие слабенькие игроки, потому что эта война миров в основном сделана для донатеров, и многие игроки для того, чтобы поучаствовать в этом событии, покупают аккаунты. Очень интересно, что вы думаете о покупке аккаунтов, напишите, пожалуйста, в комментариях. Также игроки в сообществе спорят по новому событию с сетовыми комплектами, которое у нас стартовало вместе с хэллоуинским обновлением. Теперь это событие у нас называется «Охота на комплекты», она раньше называлась, а теперь оно «Благословенный охотник», друзья. И теперь мы здесь можем выбрать определенный комплект в случайном подземелье, и на него автоматически, после того, как вы убиваете главного монстра подземелья, выпадают благословения. Я не сразу, честно признаюсь, разобрался в этой механике и даже делал ролик по этому поводу. Сейчас вы увидите его на экране. Но когда разобрался со всей механикой, я понял, что по сути это такой скам от разработчиков, потому что вы выбираете здесь в случайном подземелье те сетовые комплекты, которые хотите получить, но вам выпадает совершенно рандомный сетовый предмет, который может получить дополнительные роллы благословения. Это все происходит автоматически, никакого участия игрока в этом процессе нет, но разработчики раскрывают логи в этом. А если вы посмотрите потом в разделе «Мой журнал» своего чата, у вас появится сообщение, что подобран такой-то предмет, он получил такое-то количество благословений и какие характеристики на нем улучшились. Или даже, по-моему, там не пишет, какие характеристики улучшились, но он может конвертироваться именно в тот комплект, который вы выбрали в этом событии. Вот, если вы выбрали здесь определенный комплект и у вас возникло сердечко на нем, то вы можете получить именно
этот нужный комплект. В этом плане мне событие нравится. В принципе, ничего делать не нужно. Ты просто бегаешь, получаешь зеленые комплекты и готовишься к новому уровню сложности. Я уже сейчас бегаю на пекло 9 и собрал уже за 1,5 недели с момента, как у нас понерфились требования к боевому рейтингу, и я перешел на пекло 9, 122 мифических обрывка. Напишите, друзья, сколько вы этих мифических обрывков собрали уже, если собираете их в рамках подготовки к переходу, к полноценному переходу на пекло 9. Ну а мы двигаемся дальше. А дальше у нас, друзья, баг, который отметили игроки с каргой или ведьмой, где можно обналичить наши священные камни, которые мы получаем во время действия события Hallows Wake. Здесь, когда мы взаимодействуем с каргой, у нас есть две кнопки: подарки карги и сокровища священного бдения. Если мы что-то покупаем, мы собираем вот эти священные камни, да, и потом их можем потратить на глифы, теллурические жемчужины, и в том числе у нас наконец-то раскрылся вот этот супер классный скинчик. Но игроки отмечали, что если они сначала получают подарок карги, выбирают здесь какой-нибудь, нажимают ОК, и потом пытаются что-то купить у карги, у них кнопка «Использовать неактивно». В общем, в предыдущем ролике я уже говорил, что разработчики вроде как исправили эту проблему, но буквально перед этим роликом я получил комментарий к посту, что один игрок не смог купить предмет за эти священные камни, то есть баг еще существует. В общем, вы сначала покупаете сокровища священного бдения, если, конечно, у вас есть необходимое количество священных камней, а уже потом активируете ежедневные подарки карги. В этом случае никаких проблем с этим багом возникать не будет. Ну и, конечно же, друзья, огромное количество нареканий игроков на PvP-матчинг, который разработчики вроде как подкрутили после хэллоуинского обновления. Они сказали, что мы там подкрутили, и теперь влияет не только общий резонанс команд, но и второстепенные характеристики, и также равномерность распределения игроков по классам, когда мы собираем группы, которые друг с другом сражаются. Но очень много игроков, это буквально через каждые там 5-6 тем, жалуются, что матчинг полное говно, что все это работает криво и косо, и ты 10 матчей бегаешь, и 9 из них проигрываешь. В общем, играть в PvP стало невозможно. Я честно скажу, что не испытываю таких проблем, но возможно, потому что я просто нахожусь еще на серебро 5. Я достаточно быстро прошел к этому серебру 5, играю буквально там по 3-5 каточек через день. И что интересно, друзья, я обнаружил, что я сейчас нахожусь на этом серебро 5, и я 2-3 раза выигрываю, и если один раз мне попадаются игроки живые, и я проигрываю, причем я проигрываю не потому, что меня постоянно убивают из-за китов, а из-за других более слабых участников в команде. Я проигрываю, то практически всегда следующая катка до золота мне дается с ботами. Это я обнаружил. И уже на серебре боты достаточно сильные, они даже убивают меня периодически. В общем, это очень интересно. И я не обнаружил в катках с игроками каких-то проблем. Может быть, только один раз там кто-то был с резонансом 6000, это была проигрышная катка, но следующая была уже как раз вот с ботами, которую я выиграл. В общем, я считаю, что очень все круто с матчингом, но тут важно отметить, что у меня билд для PvP, он как раз настроен для справедливого матчинга, потому что у меня очень низкий резонанс, смотрите, у меня 2158 резонанс. Кстати, я уже использую камешек «Призрачный виток» в своем билде именно в стойке защиты, чтобы на 33% снижать... на 28% на 4 уровне снижать урон от игроков, которых он заденет. Но я вкладываюсь хорошенько во
второстепенные характеристики. И если мы их посмотрим, то у меня здесь 4800 броня, под 5000 пробивания брони, 4300 мощь и сопротивление. Я специально немножко переформатировал свой билд, чтобы увеличить мощь и сопротивление, потому что вот этот вот камень, как раз призрачный виток, он работает при отрицательных эффектах, поэтому нужно прокачивать свою мощь. В общем, друзья, если вы хотите выигрывать в PvP, и вы не большой донатер, вы не вкладываетесь в резонанс, то вкладывайтесь в свои второстепенные характеристики. Это то, что играет роль в PvP катках, и тогда не будете испытывать больших проблем в PvP. Но мы посмотрим, как пойдут PvP бои, как только я перейду на золото. И, как я и обещал, я обязательно сниму ролики по поводу своих сражений на золоте 5, когда я буду достигать легенды. И вообще, друзья, я считаю, что каждый блогер по Diablo Immortal обязательно должен дойти до легенды в PvP. Если вы считаете, что это не так, напишите об этом в комментариях. И тут, кстати, очень интересно, потому что следующая новость — это где игрок написал, что он потратил $70 000 в Diablo Immortal и проиграл 10 матчей подряд. Но, что интересно, этот игрок, он проигрывал матчи не потому, что его убивали, а просто потому, что убивали тех игроков, которые с ним сматчились. И он, в общем-то, бегал и делал 10-15 убийств, но, к сожалению, другие игроки были такие слабые. В общем, система резонанса и вот этот вот матчинг по общему резонансу, как бы общая температура по больнице, у кого-то 9000, а у всех остальных по 1000, а у всех из противоположной команды по 3000. Ну, в общем, общий по больнице получается примерно одинаковый резонанс. Он работает все еще как-то не очень хорошо. И, в общем, этот игрок обвинил Blizzard в проблемах матчмейкинга. И я же говорю, что PvP — это самая такая обсуждаемая тема, что несправедливо. Ну и он написал: «Мне постоянно ставят в команду игроков с низким резонансом. Я могу убивать, но я не могу все делать в одиночку». В общем, друзья, возвращаясь к предыдущему топику, я рекомендую вам сохранять низкий резонанс, но высокие второстепенные характеристики, и поверьте мне, вы будете выигрывать в PvP. Ну и еще очень интересная новость у нас касается нового камня «Призрачный виток», который появился с последним обновлением. И у нас сейчас действует повышенный дроп этого камня. Осталось 17 дней и 8 часов. И во время этого повышенного дропа, когда вы получите легендарный самоцвет с 5 звездами, с вероятностью 50%, это будет призрачный виток. Но очень странно, если вы смотрели мое предыдущее видео, где я обналичивал 100 глифов и делал 10 забегов в древний портал, кстати, когда, по-моему, действовали еще зеркальные самоцветы, я там не очень хорошо пробежал, но мне за все это событие выпало всего 2 призрачных витка. В общем, игроки жалуются на аномально низкий дроп призрачного витка. И эта ветка собирает достаточно большое количество комментариев, но я сказать об этом тоже не могу, потому что следующие свои 40 глифов я получил 2 призрачных витка и прокачал его до 4 уровня. И когда вышла, друзья, эта новость, я снова пробежал портал с 10 глифами, потому что у меня накопилось 10 глифов, и вуаля, мне выпал призрачный виток. Это были 10 непривязанных... нет, это были 10 как раз привязанных глифов, потому что я их получал за текущие события. И мне там выпал призрачный виток. Я надеялся, что будет 4 или хотя бы 5 из 5, но выпал самый простой 2 из 5. Сейчас, друзья, у меня не так много копий, чтобы его прокачать до 5 уровня, что увеличит урон по области на 5 уровне. И давайте посмотрим, сколько у меня этого призрачного витка. Сейчас 2 копии. А для того, чтобы, друзья, прокачать его на 5 уровень, сейчас он у меня на 4, нужно еще 3 копии. Нужно, по-моему, 5 копий всего с 4 на 5 и 225 единиц силы самоцвета.
Ну и, друзья, игроки очень активно жалуются в нескольких ветках о ботах в игре Diablo Immortal. Они спавнятся где-то вот в этой локации. Я не думаю, что они спавнятся. Я думаю, что этими ботами кто-то управляет, AFK-шит или еще что-то делает для того, чтобы прокачивать своего основного героя. Но эти боты также появляются и в чате и предлагают различные покупки и так далее. Но что интересно, один из игроков в моем клане, в который я вхожу, он писал в дискорде клана, что слушай, а что это за непонятные игроки, все с названиями, ну, у них имена такие там Алекс 1, Алекс 2, Алекс 3, Алекс 4, и, в общем, это такие боты, которые скапливаются вот здесь вот у обряда очищения и чего-то ждут. Напишите в комментариях, встречали ли их, но я думаю, что Blizzard не особо будет с ними бороться, и это мнение разделяют комментаторы в ветке об этом сообщении. Они пишут, что Blizzard показывает статистику своим инвесторам, что у нас огромное количество игроков, а боты — это тоже игроки, друзья, поэтому Blizzard так и неохотно борется с ботами. На самом деле, вот эта проблема с чатом, она существует огромное количество времени. Я играю всего 2 года, но сколько себя помню, это постоянная проблема. Сначала я их блокировал, у меня забивался бан-лист, и, в общем, не знаю, как с этим бороться. Ну, наверное, мне советуют в телеграм-канале, когда я об этом писал, просто заблокировать мировой чат, и чтобы он здесь не отображался. Но это не дело, потому что я часто пишу, когда приглашаю других игроков, например, на Verge или на Avangard или на Terror Rift или еще куда-то, я часто копирую это сообщение именно в мировой чат. Я считаю, что проблему с ботами, разумеется, нужно решать, и это тема, которую нужно постоянно поднимать в сообществах, на Reddit, в форумах Blizzard, в поддержке. В общем, это то действительно, с чем должны бороться разработчики. Ну и, друзья, у нас осталось совсем немножечко до патча. 29 октября выйдет обновление Diablo Immortal, где мы получим новые эссенции от Пекла 9. Разработчики в патчноуте предыдущем указывали, что это обновление будет как раз 29 октября. Большинство игроков уже, которые играют на уровне сервера, перейдут на 1100 уровень, откроют все свои сундучки после этого. И я рекомендую делать именно после 29 октября переход на 1100 уровень, чтобы в этих сундучках в том числе оказались новые сущности. Также, друзья, я уже упоминал в одном из своих роликов, что в новом боевом пропуске у нас на 10 уровне здесь супер крутые плечи. И я не рекомендую их забирать сейчас. Заберите их после 29 числа, чтобы была возможность выбрать ту эссенцию, которой у вас еще нет. Также обсуждают, что 29 числа будет огромный нерф, потому что очень много нареканий на несправедливый матчинг в PvP и на неравномерность силы классов. Пишут, что рыцари крови имеют слишком много щитов, а некроманты просто всех накрывают своими дотами, и если игрок действительно против тебя чуть-чуть сильнее, то его щиты невозможно пробить, а доты фактически тебя убивают, если они хоть раз в тебя попали. Я считаю, что обязательно будет какой-то ребаланс классов, и я также жду какую-то ребалансировку по охотнику на демонов, потому что нахожу его сейчас очень крутым. Я считаю, что это А или даже S-класс для игры в Diablo Immortal сейчас. Он одинаково хороший и для PvP, и для PvE. И я уверен практически, что мы столкнемся с определенным нерфом нашего урона. В общем, будем, друзья, следить за обновлениями. Как только появится этот патч, я обязательно сделаю на него обзор на телеграм-канале. Ну, если будет о чем сказать, обязательно сделаю ролик. А это все новости, которые я хотел обсудить с вами. Ну и, конечно же, убедитесь, что вы подписаны на мой канал, чтобы всегда оставаться в курсе событий. И не забудьте подписаться на телеграм-канал DI Tools. Ну а мы с вами увидимся в следующем ролике.